Акварель и азиатская живопись. Смешанная техника. Рисуем цыплят и клубнику. А точнее, сегодня рисуем цыплят в клубнике. Сейчас вы видите картину, которая может у вас получиться после того, как вы изучите небольшой образец, который тоже может быть самостоятельной картиной. Поэтому мы изучим основные мазки и какими цветами надо пользоваться. Приступаем к написанию цыплят в клубнике. Начинаем с цыплят. Набираем светло-коричневый или желтый и на кончик оранжевый. И кладем 3 основных таких мазка, намечая голову, крылья и часть туловища. Прижимаем кисть целиком в данном случае. Или от кончика ее прижимая и к пяточке. Делаем 3 мазка: голова, крылья и спинка туловища. Иногда дополняем голову дополнительными мазками, в зависимости от ракурса, в котором мы изображаем цыпленка. Теперь наберем на кисть ярко-желтый цвет и дополним тело. Подведем нижнюю часть головы и также округлыми дугообразными мазками мы дополняем необходимую недостающую часть туловища. Можно опять же взять оранжевый и точнее желтый, а на кончик немного ярко-оранжевого. Цыплята тоже бывают немного разных оттенков. А если это уточки, то там все будет совсем по-другому в плане цвета. Итак, заполняем туловище. И переходим к клубнику. Клубнику рисуем 3 основными мазками, ставя кисть на кончик и затем прижимая ее целиком, немного и одновременно проводя. Значит, ставим на кончик, фиксируем и, двигая кистью от себя, прижимаем кисть целиком. Группируем 3 таких мазка и получаем клубнику. Работаем красным ярким цветом, на кончик взяв бордовый. Для изображения зрелой клубники можно использовать просто зеленый или светло-зеленый, а на кончик посадить темно-зеленый, а также зеленый и на кончик посадить красный, или даже желтый можно ввести. Мазки все те же самые. А теперь высушим нашу кисть об салфетку и распушим ее вот таким вот образом руками. Она должна быть практически сухая. Набираем оттенки коричневого или оранжевого или желтого, главное, чтобы они были немного темнее того самого пятна, на котором мы работаем, и начинаем рисовать шерстинки, так же, как мы это делали на кроликах. То есть кисть у нас уже распушена, и мы, прижимая ее кончик и проводя им, получаем вот такие вот идеальные тонкие линии, а точнее даже их группу. И вот оставляя такие линии и группируя их, мы и получаем шерстинки. Такое мы проделаем несколько раз. Здесь главное поймать момент в самом начале, когда краска подсохла, но не до конца. То есть, когда она на середине своего высыхания, чтобы шерстинки равномерно хорошо вписались в тельце. Прорабатываем некоторые участки или все, как нам нравится. А теперь заполняем клубничку семечками. Берем черный цвет и оставляем кончиком кисти вот такие вот точки. Выстраиваем их рядами, чтобы каждая точка следующего ряда попадала между точками предыдущего. Лучше это тоже делать, когда краска на середине своего высыхания, то есть когда она подсохла, но еще не до конца. То же самое мы делаем и на недозрелых клубничках, уже можно взять темно-зеленый. Также кончиком кисти оставляем точки. И подрисуем нашим клубничкам их, так сказать, не цветоложа, точнее не знаю, как называется. Кончиком кисти работаем темно-зеленым цветом, просто оставляя мазки кончиком кисти. Группируем их вокруг клубнички и обрамляем ее макушку. Теперь еще раз проработаем шерстинки тем же самым способом, набрав более яркий цвет, и пройдемся по тем же самым местам.
и по крылышкам, и по спинке, и по всему тельцу. Мы эту процедуру повторим где-то 3 раза, но все зависит от того, насколько вам нравится тот результат, который вы уже получили. Главное, каждый раз берем более темный оттенок и двойным мазком светло-коричневым цветом, работая кончиком кисти, мы прорисуем носик. Теперь возьмемся за ноги. Берем ярко-оранжевый цвет, работаем кончиком кисти и проводим линии. Линии какие? Сначала фиксируем кисть на кончике точкой и затем проводим линию от точки до точки, группируя их в нужную нам форму ноги. Значит, фиксируем кончик и проводим линию от точки до точки. В зависимости от ракурса, соответственно, будут видны и ноги по-разному. А теперь нарисуем цветочки. У клубнички есть цветочки, из которых потом, собственно, и получаются клубнички. Для этого работаем контуром. Набираем черный цвет или черную тушь и контуром рисуем цветочки. У цветков клубники 5 лепестков. Сначала фиксируем кисть на кончике точкой и рисуем, можно так сказать, 5 сердечек, грубо говоря, и формируем их в цветочек. Теперь, когда лапки подсохли, мы подрисуем коготки кончиком кисти, просто оставляем маленький отпечаток и затем контуром обводим лапки. Можно захватывать белое пространство, так оно будет даже красивее. И также оставим несколько полосочек самым кончиком кисти. Работаем контуром. А теперь, поставив черную точку, мы нарисуем глаза. Используем черный цвет или черную тушь, просто ставим точку на месте, там, где должны быть глазки. Теперь мы возьмем ярко-желтый цвет, смешаем его с белым, с белилами и подведем с одной стороны уже поставленные на клубничках черные точки, обозначающие семечки. Это подчеркнет их и выведет их на первый план. Сделать наши клубнички более аккуратными. Тем же самым желтым цветом, смешанным с белилами, мы проводим тонкие полоски от точки до точки, от центра или к центру цветка, намечая его пестики и тычинки. А теперь обведем белым цветом, белилами глаза и подведем к глазам стрелки. Это сразу сделает их заметными и яркими. Работаем малой кистью или кончиком средней кисти. И белым цветом мы еще раз подведем, поставим точки на тех уже существующих точках белым цветом. И наши клубнички станут, совсем клубничками. И теперь возьмем ярко-оранжевый и нарисуем еще несколько пестиков и тычинок на цветочках. Теперь проведем 2 черные линии от глазок внутри белых стрелок и одну белую точку поставим в глазики. Возьмем черный цвет и черным цветом поставим несколько точек вокруг тычинок. И еще немного поработаем с шерстинками. Возьмем самый возможный темный оттенок, подходящий к тому месту по цвету, к которому мы работаем, и еще раз проведем шерстинки. Возьмем черный цвет и поработаем контуром на клюве. Работаем малой кистью. А теперь рисуем листву. Набираем светло-зеленый как основной, на кончик сажаем более темный, более яркий зеленый. Проводим одну основную линию. Сначала ставя кисть на кончик, проводя эту линию, растягивая ее и в конце прижимая кисть целиком пяточкой. И насаживаем боковые вот такие мазки.
проводя линии. Значит, по тому же принципу прижимая сначала кисть кончиком, а потом проводя линию и к концу соприкосновения с основной линией прижимая кисть целиком. Когда листья подсохнут, но не до конца, на будет середине своего высыхания, мы берем темно-зеленый цвет и делаем прожилки. Проводим одну серединную тонкую линию и подводим к ней боковые тонкие линии от точки до точки. Можно двигаться по направлению к средней линии или от средней линии по направлению к краям. Это не принципиально. Теперь подрисуем стебельки. Стебелек – это линия от точки до точки. Лучше всего всегда фиксировать кисть точкой в начале своего движения, чтобы линия, которую вы проводите, неважно прямую или дугообразную, или витиеватую, чтобы она была уверенной. Итак, рисуем стебельки. И последнее, что мы сделаем, это нарисуем проростки. Стручки, которые, может, это не стручки называется, пускай это клубничка. Фиксируем в начале движения точкой и проводим линию. И это последние мазки. Надеюсь, вам было интересно. Оставляйте комментарии, что еще бы вы хотели нарисовать.